Приветствую, уважаемые натуралисты! С вами канал ЗУ. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. Подписывайтесь и поехали! Обращаю ваше внимание на то, что у нас появились дизайнерские брендовые футболки от канала. Пока я сделала великого медоеда и его русскую сестричку Росомаху. Приобрести их можно по ссылкам в описании к видео. В индийских джунглях скрывается легендарная королева змей, которую боятся и уважают не только люди, но и другие животные, обитающие вместе с ней по соседству. Встречайте, змеиная госпожа, убийца убийц и коронованная особа, королевская кобра или гамадриад, самая крупная ядовитая змея. Распространено заблуждение, что это одна из самых ядовитых змей мира, хотя таковой является тайпан маккоя из рода тайпанов с ядом в 180 раз более сильным, нежели яд кобры. Королевская кобра выделяется в самостоятельный род и коронуется именем себя. Ее змеейшество выбрало своей резиденцией всю Индию и Пакистан, а также Индонезию с Филиппинами. Сей аспид предпочитает тропические леса, ибо здесь в изобилии водится излюбленная добыча нашей героини. Другие змеи, даже великие умы, заметили нездоровую любовь королевской кобры к своим подданным, за что нарекли ее поедательницей змей. Разумеется, для того, чтобы один чешуйчатый шланг сожрал другого, коронованной особе нужны впечатляющие габариты. Наша героиня – самая большая и ядовитая змея, за что она и получила свой высокий титул. Королевская кобра – это 3-5 метров ужаса, жаждущего змеиной плоти. Отдельные экземпляры королев, кстати, могут достигать длины почти 6 метров. Благодаря своим солидным параметрам животинка может позариться даже на питона. Питон, конечно, попытается задушить королевскую кобру, но та успеет выпустить свой яд. По итогу, скорее всего, умрут оба. Однако, одними размерами своих родственников, естественно, не убьешь. Поэтому рептилия обзавелась мощным ядом. Один укус, и жертва отправлена в вечный сон. Для обезьяноподобных же первая встреча с королевой становится последней примерно в 75% случаев. Ежегодно от королевского поцелуя погибает несколько человек. К счастью, брызгаться ядом в каждого встречного ниже королевского достоинства, поэтому 2/3 защитных укусов нашей героини холостые. И вообще, перед тем, как напасть, королева, не лишенная светских манер, всегда предупреждает обидчика о своих намерениях. Она встает на дыбы и показывает свой фамильный символ власти – капюшон. Кстати, капюшон кобры – это не просто куски кожи, а ребра, которыми змея может двигать, расправляя их или наоборот сжимая. Если своих подданных королевские особы используют как источник белка, то по отношению друг к другу рептилии проявляют истинное благородство. Несмотря на то, что у каждого монарха собственное королевство, которое он рьяно охраняет, споры за территорию рептилии решают полюбовно, так называемым ритуальным поединком. Смысл прост. Обе змейки пытаются коснуться темечка своего противника нижней челюстью. Кто первый это сделает, тому респект и территория. А как вы думаете, кто главный враг самой большой змеи? Правильно, маленький Рикки-Тикки-Тави. Главный враг всех змей в целом и королевской кобры в частности – это мангуст. Они приловчились к охоте на рептилий так, что даже большие змеи боятся этих маленьких зверьков. Ролик о мангустах можно найти в плейлисте «Хищники» или «Животные Европы и Азии». Королева змей движется по джунглям бесшумно, однако оставаться совсем уж незамеченной у нее не получается. У местных животных
Все органы чувств работают на пределе, чтобы не пропустить опасность. Оно и понятно. Столкновение с королевской коброй может стоить жизни. Как правило, первыми появление ядовитой змеи обнаруживают обезьяны, контролирующие близлежащие окрестности с высоты. Громкий переполох, который они устраивают, является тревожным сигналом для остальных животных. Кстати, именно этот гам бесит практически всех хищников, включая леопарда, главного антагониста мелких и надоедливых приматов, которые мешают охоте. Ролик об этих пятнистых красавцах ищите в плейлисте «Кошки». Сама же королевская кобра остается в полном неведении всего происходящего. Дело в том, что она способна воспринимать звуки только на низких частотах. Зрение же у этой королевской кобры намного лучше, чем у большинства змей. Однако она не способна различать цвета и реагирует только на движущиеся объекты. Поэтому основным, наиболее эффективным инструментом для выявления добычи является обоняние. С помощью раздвоенного языка кобра как бы прощупывает воздух и, обнаружив знакомый запах, направляется в его сторону. Используя свое обоняние, змея также находит для себя воду. Особая потребность в воде возникает в период линьки. Влага нужна, чтобы старая кожа легче отделялась от новой. Для выслеживания добычи королевская кобра часто забирается на деревья. Несмотря на свои размеры, она отлично лазает по деревьям. Но и это еще не все. Несмотря на то, что змее не хватает внешних ушей, королевская кобра может чувствовать звуковые колебания, которые проходят через ее кожу, кости челюсти. Это является общей характеристикой для всех змей. Вибрации переносятся на квадратную кость, которая находится рядом с костью уха, а оттуда они поступают во внутреннюю барабанную перепонку. Королевская кобра способна регулировать расход яда при нападении, закрывая протоки ядовитых желез посредством мышечных сокращений. Количество расходуемого яда зависит от размеров жертвы и обычно почти на порядок превышает смертельную дозу. На саму змею нейротоксин ее яда не действует, и она не получает отравления при поедании отравленной ею жертвы. Токсин яда блокирует мускульные сокращения, что вызывает паралич дыхательной мускулатуры, остановку дыхания и смерть. Его силы и объема до 7 мл хватает, чтобы вызвать смерть человека за 15 минут уже после первого полноценного укуса. В пору любви змеиные короли тоже устраивают состязания, но уже не за земли, а за внимание королев. Бой проходит без смертоносных укусов. Самцы просто сплетаются в поединке, орудуя исключительно силой и ловкостью. Проигравший уползает восвояси, благословляя пару на долгую и счастливую совместную жизнь, которая продлится 3 месяца. Если, конечно, король и королева не съедят друг друга в первые дни брака. Молодожены создают пару только для того, чтобы защитить своих деточек. В кладке может быть от 20 до 70 яиц. В гнезде из гниющей лесной подстилки змееныши маринуются около 100 дней. Влюбленная пара ревностно охраняет яйца, отказываясь от еды во имя защиты своих принцев и принцесс. Родители поочередно патрулируют территорию, наводя ужас на всю округу. На это время рептилии становятся истинными королями азиатских джунглей. Токсичность их яда возрастает настолько, что у стандартного кусь хватает, чтобы отправить к праотцам целого слона. За несколько дней до вылупления змеи детей счастливая ячейка общества распадается, и самец с самкой отправляются в ближайший Макдональдс. К счастью для змеят, ведь иначе голодные экс-супруги съели бы своих же детей. Если юной змейке повезет, шанс примерно в 25%. Она проживет солидные 30 лет королевской жизни.
Вы думаете, королевские особы неприкосновенны? Только не для лысых обезьян. Даже такому величественному созданию человек умудрился испортить жизнь. Королевская кобра относится к уязвимым видам из-за нелегальной ловли рептилий и сокращения мест обитания. Королевские кобры редко содержатся в зоопарках из-за агрессивности. Кроме того, редко удается при содержании в неволе перевести королевских кобр на питание крысами, и еще реже они поддаются разведению. А как вы думаете, почему королевская кобра питается себе подобными? Ведь она вполне может охотиться на грызунов и прочих животинок. Пишите свои предположения в комментах. А еще я, как обычно, прошу вас написать, о каком из животных вы хотели бы увидеть следующее видео. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Не забывайте ставить лайки и делиться этим видео с друзьями. Это очень помогает развитию нашего небольшого сообщества. Подписывайтесь на наши паблики по ссылкам в описании к видео. Там много интересного. С вами был канал Животных Зу. Мы собираем большую видеоэнциклопедию про все виды животных планеты. Любите природу вместе с нами. До скорых встреч!